weather outside is frightful, but the fire is so delightful. And since we've no place to go, let it snow, let it snow, let it snow. Man, it doesn't show signs of stopping, and I brought me some corn for popping. The lights are turned way down low. Let it snow, let it snow. When we finally kiss goodnight, how I'll hate going out in the storm. But if you really hold me tight, all the way home I'll be warm. And the fire is slowly dying, and my dear, we're still goodbying. But as long as you love me so, let it snow and snow. Какое-то у меня настроение совсем не новогоднее, ребята. Ты чего? Ты сейчас елку нарядите, потом и Дед Мороз придет. Ты что, в Деда Мороза, что ли, веришь? Конечно, а вы что, нет? Я не маленькая, что в такую ерунду верить. Что? Да ты его старше всего на 1 день. Зато опережаю в развитии. Что? То, что тебе родители разрешают домашку из интернета списывать, еще не значит, что ты образованная. Да! Девочки, вы слышали, что они говорят? Ребят, Дед Мороз дарит подарки только тем, кто хорошо себя ведет, а не всяким зазнайкам, тем, кто ссорится. Ребята, смотрите, там Дед Мороз. Какой еще Дед Мороз? Где? Покажи. Да ну, заливай. Не может быть. До Нового года еще 2 дня. Там Дед Мороз. А ну, покажи, покажи. Oh, the weather outside is frightful, but the fire is so delightful. And since we've no place to go, let it snow, let it snow, let it snow. Man, it doesn't show signs of stopping, and I brought me some corn for popping. The lights are turned way down low. Let it snow, let it snow. When we finally kiss goodnight, how I'll hate going out in the storm. И где же твой Дед Мороз? Эх, я же говорил, никакого Деда Мороза нет. А откуда эти подарки взялись? А откуда эти подарки взялись? Ты положил? Нет, я с тобой вот настоял. Ты? Ты? Так значит, может, родители принесли? А они дома будут только через час. Так значит, Дед Мороз существует? Давайте распаковывать подарки. Мне подарили саблю. А тебе что? А мне? Мне селфи-палку. А тебе что? А мне вазу. Очень старую, коллекционную. Скорее всего, из дворца Аладдина. А мне подарили новый телефон. Слушайте, ребята, а давайте пойдем на улицу снимать. Давай. Ого, сколько снега! Пошли побегаем. Пошли. Жека, иди сюда. Поснимаешь нас? Окей. Man, it doesn't show signs of stopping, and I brought me some corn for popping. The lights are turned way down low. Let it snow, let it snow.
when we finally kiss goodnight. Жека, слушай, давай сделаем новогодний фото. Going out in the storm. But if you Фотографии. really hold me tight, Станьте вместе. all Пошли в the память. way home I'll be warm, and fire is slowly Молодой человек. Да. and my Фотографируйте. dear, we're удовольствием. still goodbye. But as long as you love me so, let it snow and И кричим все: с Новым годом! let it snow, let it snow